А вот около вот этой светлой тоже лежит детеныш? Или нет? Или нет? Вот там, вот около этой. Мне кажется, палка. Я с пошарили. Я ж тоже. Я лицо не стала себе. А потеряем, ну? У меня очков нет, у меня линза. А, встает. И весь маму, глянь, такой же цветом и морда с пятнами. Да. Дивноморские лошадки среди персикового поля. Кушает сочную весеннюю травку. Их там много. Я далеко не пойду. Жалко, ничего с собой нет. Ни морковки, ни яблочка. Красота. С колокольчиком. Вон их сколько. Даже не обращает внимания. Не боится, ручные. И вот зацветают персики.